Всем привет, вы на канале Джулия Маша, лишь веселая семейка и опес. Это я сейчас снимаю с подругой. Здорово, корова. Короче, стойте, можно я сейчас скажу? Да. Короче, ну, это считается за общего. Короче, это будет серия, как мы поехали в Санкт-Петербург. Да. Петербург. Короче, сейчас мы начнем, и всем хорошего просмотра. Да, это моя, типа, сестра. Всё, мы погнали. Так. Подожди, а где тут пауза? Подожди. А у меня может... Короче. Давай. Иди сюда. Короче, смотри, тебе только 10 лет. Смотри, тебе только 10 лет. Да. Ты должна ходить только за мной. Хорошо. Сейчас я куплю билеты и пойдем. Хорошо. Так. Иди туда, сядь. Здравствуйте. Здравствуйте. Куда вам? Можно 2 билета, один взрослый, другой младший? Детский и взрослый, да? Да. Детский бесплатно. Санкт-Петербург. Дети бесплатно. Так. Санкт-Петербург. Пойдем. Сохраняйте билеты во время полета у себя. Хорошо. Подожди меня. Так, где наши тут рельсы? Так, иди сюда. Какие рельсы? Ну, какая разница? Кстати, Так, сейчас. Здравствуйте, пассажиры. Вы на самолете А-113. А113. Вот. Прошу всех пристегнуть ремни. Сестричку пристегнули мне, пожалуйста. Да, я себе тоже. Спасибо. Так. И сейчас пройдут, и вы должны дать свои билеты. Младшим не выдавали, поэтому можете не давать. Поэтому приятного полета. А Спасибо. телефон не отключать? Телефоны, конечно, надо отключать, потому что они могут у вас... Простите, пожалуйста, подойдите, пожалуйста. Да. А можете нажать вот эту кнопочку «Отключить»? Ой. Хорошо, все. Спасибо. До свидания. Поэтому сейчас через 20 минут придут и принесут еду. Кому им? Ну, вам всем, пассажирам. Поэтому сохраните билеты и... Так, сохраняйте, пожалуйста, спокойствие. Все, спасибо за внимание. Я пошел. Так, смотри. У нас билеты сейчас придут. Через 20 минут к нам принесут кушать. Ты что-то будешь? Я все буду. Ну ладно, посмотришь. Прошло 20 минут. Так. Так. Простите за лишний звук, пожалуйста. Да. Все, печеньки. Это печеньки не надо. Подожди. Не она, вот это. Так. Подожди. Ну, сюда. Подожди. Так. Вы что-то будете? Давай ты. Можно, пожалуйста, 2 чашечки кофе? Это 2 мальчика. Простите. Алло. Привет. Тихо. Кто это? Бабушка. Кто? Простите за лишний звук, пожалуйста. В гостях. Бабушка, я у тебя сегодня не ночую. Почему нет? Что? Я не ночую у тебя. Ну, не знаю, не хочу. Ты же говорила, будешь ночевать, бабушка. Мира далеко не уходи. Мира. Угу. Ну, просто мне сегодня вечером надо делать уроки. Ну, ладно, давай, пожалуйста.